О, правду сказал. Какая глупость. Почему если человек чихнул, ты знаешь, что он говорит правду? Ты точно удивишься происхождению этого поверья, но оно очень и очень древнее. А разве у тебя есть не очень-очень древнее поверье? Я же говорю. Слушай, есть два объяснения, почему чихание значит правду. Второе совсем неожиданное. По одному из них, когда мы говорим правду, это очень не нравится злым духом внутри нас, и они стремятся покинуть наше тело через чихание. А по-другому, который уходит корнями еще в Древнюю Грецию, чихание — это, ты не поверишь, проявление божественного дыхания, значит, сказанные нами слова особенно важные и даже пророческие.